Я вот говорю, наше традиционное питание, сын, оно, к сожалению, если просто им сегодня питаться, как питается весь мир, как вот население Российской Федерации питается, а сегодня я вам покажу, какое здоровье у молодежи Российской Федерации, никакое, сразу вперед скажу. Я ему говорю, если я буду так питаться, я не смогу так много работать по 20 часов в сутки, я бы не смог стать за 3 года, написать докторскую диссертацию, стать самым молодым профессором в университете, в который когда-то поступил и который закончил. Причем не просто какой-то теоретический, не какой-то, а в теоретической, извиняюсь, в теоретической. Потому что в теоретической части там можно профессором и в 25 лет стать, понимаете, доктором наук, и 27 лет, ну, математика, знаете, там, вот такие вот. А в клинической медицине, там, где ты один на один с судьбой и жизнью пациента, стать профессором в 45 лет, это дорого стоит. Кто мне помог? Что мне помогло? С одного раза отгадайте? Продукты. Тинториум. Потому что я это знал давно. Почему я пришел в компанию Тинториум? Я увидел сразу, что это может быть полезно для всех слоев населения. Но мы никак не могли подобраться к тому, что я сегодня вам показываю. И спасибо Игорю Викторовичу Копаневу, старшему вице-президенту, а сегодня я с ним работаю в команде. Он выстраивает стратегическое переформатирование, перенастройку сегодня компании Тинториум. А я занимаюсь именно клиентскими сегментами. Потому что кто бизнесмен, он должен понимать. Товар сейчас не важен. Сейчас важно, чтобы у нас были клиенты. И чтобы клиентам наш товар был привлекательным. И вот когда у клиентских вот этих масс возникнет интерес к нашим товарам, а мы сейчас все для этого делаем, и поэтому интернет, поддержка моя, да, и выступления, и поездки, это и спортивный проект Ханты-Мансийский, и этот проект Тинториум Wellness, это все автор, все веду я. И позволяет мне вот так вот двигаться именно продукты пчеловодства. Потому что наш мозг, он питается исключительно только глюкозой. А поскольку мы состоим не только из углеводов, но еще у нас есть и белковая часть, да, у нас есть еще и жировая часть, продукты пчеловодства все представлено, включая микроэлементы. Вы знаете, съев этот спортивный продукт в Ханты-Мансийске, когда мы посмотрели кровь через месяц у этих спортсменов, калий увеличился на 32%, магний увеличился на 26%, железо на 27%. Вы можете себе представить уже? Вы где-нибудь такое видели? Это говорит о том, что в этой банке, которая стоит, пускай 500 тысяч рублей, да, но она стоит того, потому что это не просто, это не бак какой-то, где на этикетке написано одно, а в организме ничего не остается, потому что как вы только съели, это вот туда нашему белому другу под названием унитаз, все туда уходит. И деньги мимо, все мимо кассы. А здесь все идет в работу. Микроэлементный состав, жировой состав, белковый состав, углеводный состав. Все у этих спортсменов, несмотря на мощнейшую нагрузку и жесточайший режим, который они ведут, все пошло в работу, в качество тела, в их спортивный результат. Как вы думаете, это интересно? Конечно.